И всем здравствуйте, это с вами Миша и Костя Космос. Всем хай. Кстати, я могу, сейчас стримчик ТГшки погрузить. Ну, это на стрим зайдем. Посмотрим. Посмотрим, что у нее творится. А где Мы погнали к миксу. Погоди-ка. Сейчас я в Макс зайду, порекомендую свой канал. Я нажимаю настрой, там зарядку, настраиваю. Заходите по вот этому QR-коду. Сканируйте вот этот QR-код и заходите в нашу группу, где будут выходить все ссылки. Будут выходить все ссылки. Разрешить. Алло. Ладно, мы погнали. Мы будем все вот это проводить на виртуальной машине. И мы не советуем это делать на основном компе. Только на ВМ. Да, это все происходит только на виртуальной машине. Если вы это будете повторять, хотите повторить, то установите любую программу по типу VMware, как у меня, либо VirtualBox для экспериментов. У меня причем VMware. Мы погнали. Так. Сначала мы запускаем Хайдрайген постепенно. Бам. Доброту бахаем. Не, надо скорее всего начать. Постепенно. Поехали. Поехали. О, поехала.
You